Здравствуйте. с вами ирточка 20 сегодня мы будем играть в игру майнкрафт будем проходить карту незер эта карта была создана моим другом поэтому ссылочки не будет я играю на сложном версия майнкрафта 142 и начинаем играть во-первых у нас мы появляемся здесь в аду. У нас есть бутылек с мгновенным лечением. И мы появляемся в таком месте. А, надо потушиться. Главное сейчас не умереть. Нет! У нас есть такие резы. Чтобы, чтобы открыть этот сундук, надо сделать Какая, какую вещь? Ой, простите. Надо изменить текстур пак. Ой. Потому что... Ой, не то. Да, вот так вот лучше. Изменила дефолтный. Нам надо чуть-чуть вырыться здесь. Это будет наше временное убежище. Пока мы не добудем сундук. Здесь стоит обсидиан. Как известно, обсидиан ломается 5 минут. О, вон и первый сундучок. Да, я вам забыл упомянуть, на этой карте существует 4 ачивмента. Первый ачивмент. Это я уже забыл. Да. Ну, ладно, наверное, в следующей серии я вам расскажу про чем очи... расскажу ачивменты, какие тут здесь есть. Так. Нет. О, нет. Нет, где-то гаст. Где гаст? А! Вот ты где. Где? Где гаст? Где? хардкор. А, быстрее в, в убежище. Здесь есть портал в обычный мир. Но его надо, во-первых, найти. А во-вторых, он телепортирует в такую комнату, которая. Ну, как вам объяснить? полностью из бедрока состоит. Короче, особого смысла нету. Так, быстренько сейчас обгородим сундучок. Нет. О, нет. Он попал в нас. Нет. Опа, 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 опа. Нет. Ох. А -ха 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 -ха. Ой, блин. Плохо, плохо, плохо. Быстрее. Загораживаем. Нет, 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 нет. О, боже, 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 боже. А, загораживаем все, загораживаем. О, боже. Так, фу, фу, -фу, -фу, -фу. Этот газ нам так мешает. Ой, быстрее, блин, блин, блин. Так, быстрее. О боже, нет. Надо в убежище в наше попасть. Быстрее, быстрее, быстрее. Главное, чтобы кирка не поломалась. Ладно, сейчас вы будете видеть, как я быстро, без музыки, буду ломать этот блок. Это были самое долгое время для меня. Я настолько долго этот обсидиан рубил. Железной киркой. И это стартовый набор. О, боже! Мой друг, от Мой друг хардкорник. Я тут пять минут со звуками гастов играл. Да. О боже. Сбегаю я туда-ка. Сбегаю. Опа, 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 сундук. Сундук, ура, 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 сундук, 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 сундук. Есть сундук. Земля. Мой друг мастер хардкора. Просто мастер. Вы сами понимаете, насколько это хардкорно. Я так обрадовался, блин. Когда уже полобал этот блок. Ничего, агрится. Не, ну хорошо, хоть они не агрятся, блин. То б, если бы не агрились, это вообще было бы прям капут. Положу сюда железо, положу сундук. Положу лечение на две минуты. И надо будет добыть еды. Угу. О боже, это будет хардкорно. Ох, ладно. Пятый. Что это было? Какого? А что это было? Я не понял. А что, я дивану возрастаю? Да? О боже. Придется теперь телепортироваться. Это бах-карты, наверное. Идея теперь. Это бах-карты. Здесь выходит, нельзя умирать это хардкорность а нет тут можно умирать блин надо было ему поставить портал поближе боже ну и хардкорный мужичок мой дружок. еще раз повторяюсь это самая хардкорная карта сейчас для меня мне может даже придется считерить да я наверное поставлю другие настройки не, я вставлю на нормальную, потому что это невозможно. Вы сами понимаете. О, три алмаза. Круто. Я лучше их здесь повяжу. Сейчас они снова будут нападать. Нет. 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 Не, я сейчас все вернул как надо. И когда я бился со свинозомбами теми, то мне выпал золотой меч. Все честно. Вот этот портал, его нельзя использовать. Он ведет в обычный мир. А, нет. Фу. Так, где? Ага, вот эти. Тут, тут, тут. Давай, давай, давай. Убью, убью сейчас, убью. А, нечестно, читер. А, читер, читер. А, нет. А, фу, порох. Порох и все. Да, еще я прокачал первый уровень. Вот такая была первая часть выживания в аду. Да, на этом мы закончим. Всем удачи, всем пока.